Лада Ларгус застучала в подвеске на 5-м году. 82 тысячи пробег. Все родное. Видно, не видно. Наконечник. Видно. Прибор. Чуть-чуть шевелится. Совсем. Можно ездить дальше. Вот. Как-то так. Шаровую, конечно, еще особо не смотрел. Так полифтил по вертикали. Лифте на колесе нет. По горизонтали есть. На тяге. Надо еще посмотреть с другой стороны, что. Так что подписывайтесь.